Доброе утро всем! Hello to Zaman, вы на канале «Будь со мной». Это чудное озеро также видно из окна нашей спальни, но на сегодняшний день у нас совсем другие планы. Здесь очень мило, но мы не хотим все время находиться в одной и той же точке, и поэтому поездим сегодня немного по округе. До нашого статку знайдемо Państwo бар з чутними зимними напоями. Сердечно запрошуємо. Наш рейс буде тривати около півтори години. Бажаємо незапам'ятних вражень і приємного рейсу. Im Namen des Kapitäns und der ganzen Besatzung begrüßen wir Sie ganz herzlich auf unserem Schiff. Wir fahren heute mit Ihnen zum Spierdingsee, Jezioro Schnarpe, zum größten polnischen See. Unsere Fahrt beginnt mit Mikołajki auf dem Mikołajka-See, Jezioro Mikołajskie. Der Mikołajka-See ist ja ein typischer Rinnensee, also ist lang, schmal und tief. Sieht wie eine Rinne aus. Er ist fast 6 Kilometer lang und 26 Meter tief. Мы в Миколаевках живем вот примерно там, где вот с черным фасадом дом, и вот за ним. И там есть такой проем и окошко с нашей спальни, из которой я показывала, видно озеро. Вот сейчас появилось это окошко. Без лицензии, вам дадут инструкцию, за 15 минут вы уже можете водить это все, посадить семью и наслаждаться водным движением. С правой стороны что-то похожее на турбазу со своим пляжем. Мы хотели 8 часов находиться на корабле и посмотреть намного больше. Но мы наехали на бордюр, порвали наши колеса на машине. И Миша пришлось с утра после завтрака заботиться о том, чтобы нам поменяли два колеса. Поэтому мы сейчас взяли прогулку по воде на полтора часа. Так называемая прогулка на трех озерах. То есть мы переедем с одного озера в другое, потом в третье и вернемся назад в Миколаевки. А потом Миша надо будет бежать и забирать нашу машину, чтобы мы могли путешествовать дальше. Уйок.
на заднем плане такой сравнительно узкий перелив. Другое озеро, самое большое озеро Польши, которое раньше было полностью немецким озером и называлось Шпрингенси. Шпринглингси. По величине оно сравнимо с Готенским озером, на котором мы живем. А сейчас оно называется Снярдеси. Снярде езеро. Здесь этот узкий перелив в езеро Сниарде. Шановні Państwo, jesteśmy на jeziorze Сніарде. Jezioro Сніарде – to największe polskie jezioro. Jego powierzchnia to 113 km kwadratowych. Pięknie nazywane jest Mazurskim Morzem. Rozpiętość z zachodu na wschód to 22 km, z północy na południe 13 km. Wielkie jezioro morenowe, ale stosunkowo płytkie, około 8 metrów to średnia głębokość tego jeziora. W najgłębszych miejscach 23 metry. W południowej części jeziora Sniardwy znajduje się kilka wysp, m.in. Czarci Ostrów czy Wyspa Pajęcza. Za pomocą cieśniny Sniardwy łączą się też z jeziorem Mikołajskim, Bełdanami, a za pomocą krótkiego odpływu z jeziorem Łuknajno. Jezioro Łuknajno to największy w Europie rezerwat przyrody łabędzia niemego. Jezioro Sniardwy znane jest też z bogactwa ryb. Sandacze, okonie, leszcze, sielawki, węgorze, liny. Jak każde mazurskie jezioro, zimą zamarza, odbywają się tu czasami zawody bojerowe. Kapitan pokaże nam teraz jezioro Sniardwy, największe polskie jezioro i zaprosimy je do Der Spierdingsee ist ja der größte masurische und gleichzeitig der größte polnische See. Oberfläche 113 Quadratkilometer. Denn wenn man an einem Ufer steht, kann man das andere kaum sehen. Breiteste Stelle von Westen nach Osten beträgt 22 Kilometer und von Norden nach Süden 13 Kilometer. Самая широкая ширина 22 километра и самая длинная длина 13 километров. Es gibt paar Stellen, wo 23 Meter Tiefe reicht. Im südlichen Teil des Spierdingsees 23 метра в глубину в некоторых местах. Der Spierdingsee hat ja auch Verbindung mit anderen Seen, mit dem Mikolajka-See, mit dem Beldansee und auch mit dem Шпрендинг озеро, оно соединяется с Миколайкаси и с другими озерами. Anerkannt von UNESCO als ein der größten Schwänereservate in Europa, wo Hückerschwan ansässig ist. Der Spierdingsee ist auch какой-то резерват для лебедей, он признан ЮНЕСКО как наследие, природное наследие ЮНЕСКО. На таких водных средствах можно прогуляться примерно часик. Там можно и пообедать, и кофе попить. У каждого свои приоритеты и вкусы. И каждый человек располагает разным временем. Вот мы только въехали в этот Шпердвиси. Прекрасная погода, 23 градуса тепла. Большое спасибо. Самое большое озеро Польши. Thank you.
Мы опять подъехали к узкому переливу в Миколаевское озеро. Возвращаемся уже. Показали все мосты, все побережье Миколаевки. Спасибо всем, кто был с нами, кто сопровождал нас на этой прогулке по озеру Миколаевске, по озеру Снярутвой и озеру Талтой в Польше в 2024 году. Всего доброго!